С одной стороны, неудобно. И, во-первых, то, которое было отделено на Октябрьском, оно ближе к нашему дому. Неудобно. Так что лучше бы за то, что подкрыли обратно. А вот в этом отделении на улице Пролетарской как, много на? бешеные. Тут очереди бешеные. Стоять приходится очень-очень долго. По часа полтора, это точно. Даже не зависит от того, что электронная очередь. Ой, вчера просидела тут, черти знает, сколько. Категорически против. У нас вот на Калинина так тоже все культурно было сделано, удобно с этими самыми, ну, талончики мы брали, но там народу меньше. Mm -hmm. Ну, и как-то так быстро. А тут я вчера сидела, написано было перед вами 4 человека, а я, наверное, 24, <laughs>, все по четверке, ну, там, видимо, так сказать, по разным этим кому вклады, кому там еще чего-то. В общем, просидела долго. Плохо, очень плохо. Очень удобно была на Максима Горького сберкасса. Все быстро. А сейчас вот полчаса потратила, чтобы за садик заплатить только. Терминалом не умею пользоваться. Отрицательно, конечно, потому что неудобно. И здесь получается, что долго надо сесть. Хотя бы один оставили, хотя бы вот это, что на Максима Горького. Ладно, что-то открыли и закрыли они. И тем более даже еще нету и на Калинина тоже. Очень даже удобно плохо потому что ну очередь везде вот вот таких вот которые вот сейчас открыты, там очереди не протолкнуться вот и приходится платить то на почтах кто еще ну вот как я вот сейчас кредит пошла платить придется сейчас на почту бежать а в лотос сити ходим в лотос сити тоже ходим ну мы там редко бываем потому что мы в районе живем